Ну что, ребятки, только выставился. Выставил 10 жерлиц. Вот только 10-ю ставил, вот эту. У меня сработочка тут же. Раз. И щучка взяла. Весело. Вообще прикольно. Вон палаточка у меня рядышком тоже. Щучка. Неплохая такая. Ну, как обычно, с ложку. Килошка. Но это больше ложки. Ну, килограмм. Стопудовый. Ладно, продолжаем рыбачить.